О Господи. Затонуты на всю голову. Ты будешь что-то а говорить? А я, я, в, я вменяемый. А ты затонутый. А, а с чего ты решил, что я невменяемый? Первого... Ну, потому что, ну, сходу буковка Z. Значит, Но... поддерживаешь. Значит, поддерживаешь расистский раши, и фашистский режим. Ну, значит, ты затонутый. А, а, ты фашист. Ну... Ну, у, вас, у вас не фашист, понятно, у вас не чисто фашист, ты фашист. Ты у вас расизм. Да, да, у вас расизм. Это вариации фашизма. Ага. А, а у вас? Ты с Украины? Из Украины. С какой области? Донецк. Ну понятно, Это что сейчас если... не понятно, что сейчас не из Донецка, а из Киева. А, а ты откуда? Там а... Да, а ты откуда тело потерянное? А я с Краматорска, прикинь. С Краматорска. И ага. ты, ты, значит, коллаборант у нас, да? А как как Краматорчане называют свой город сокращенно? Крамаха. Слушай, ну, тогда, тогда А почему ты коллаборант? Вот вы коллабор вот, эти, а... вот эти умные слова от Смотри, ты я, ты, я, тебя объяс... я... я тебе объясню. Ты гражданин Украины был до 2014 -го года. Когда-то когда был, да. Когда-то ну, был, гражданином... когда был гражданином Советского Союза. Советский, потом... Союз, Советский Союз сдох. Потом ты стал гражданином Украины, правильно? 96-м Дом... году, да, пришел с армии, мне надо было поменять паспорт советский, блядь, на украинский. Я поменял, но не думал, что все вот так вот придет. Как... подожди, в 96-м 96, ну, да, а га... Га... Дев... Подожди, в 96 году ты что, не получал украинский паспорт до, до армии? Ты что, ты, шо... ты же не 6 лет служил, ты же 2 года служил, максимум 3 года. Послушай, в 91-м году я призвался в армию. Это еще был Советский Союз. Вал и в шест... 96-м только закончил? Послушай, я же не договорил. С 91 по 93 я служил в срочную службу. С 93 по 95 сверхсрочная служба. При советском для меня, я совдеповский. Все, я приехал в 95-м, погулял, побухал, там отошел от войны чеченской первой, блядь. И в 96-м году получил украинский паспорт, ну потому что надо было менять савдеповский на украинский. Все, я дальше жил. Смотри, Сыскало, да, а, а, да, теперь объясняю, почему ты коллаборант. Все просто. А. А, а, потому что человек, который поддерживает войска другой страны, которые вторгаются и оккупируют эту территорию а, твоей страны, ты этот человек называется коллаборант. А, не, ну я в курсе, я в курсе, что такое коллаборант. Только... Я тебе хочу объяснить, что мы не вторглись, а мы свои территории... Так не, не, не ты вторгался, а Российская Федерация вначале вторгалась. Ты же тогда не был гражданином Российской Федерации. Значит, тогда ты был коллаборантом. Если бы ты был гражданином Российской Федерации, тогда бы ты стал просто оккупантом. А так ты коллаборант. Ага. Короче, хоть оккупант, хоть коллаборант, все равно в твоем понимании я для тебя враг. Гни гнида. Почему? Потому что. Видишь, если, оккупант оккупант это враг. А коллаборант это гнида. Ага, ага, ага. Ну ладно, ладно. Если бы ты был я оккупант, оккупант ты был скажу, просто враг. Нет. Ну, знаешь, а мне противно. Почему? Потому что если, если ты так хотел жить в России. У меня вопрос такой. Какого хера ты не продал все, что у тебя было, и не поехал в Россию? Я жил при Советском Союзе. Когда распался Советский Союз, я это... Ты получил паспорт... И... У, тебя, у тебя был вариант взять паспорт России или паспорт Украины. Ты взял паспорт Украины. Значит, ты согласился жить Смотри, по закону Украины. Нет, нет, нет. Ты должен сейчас понять мою позицию в том моменте. Я не думал, что тогда уже Кучма, потом Ющенко, я помню эти э, оранжевые революции. А Кучма причем здесь? Я не, я не думал, что в 96-м году, получая украинский паспорт, меняя советский на украинский, так как все СНГ стали мы, что случится потом то, что случилось с 2014 -го года. Я не думал и не даже... Я когда сел, взялся за голову, думаю, нихуя себе. Два славянских братских народа просто Батя, начали че? воевать. Значит, да. Знаешь, есть, вот есть это... хорошая фраза по... Вот я не могу понять, почему вы нас постоянно пытаетесь вот братскими сделать. С какого перепугу а не мы братские? Ты славянин Нет. или ты... ты... Я, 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 славя... я славянин, но славянин это, это языковая группа. Славяне это и, и поляки, и болгары. И Хорваты, и сербы. Так что все они братья. Так то сербы наши вообще братцы, блядь. Бра... Сербы... Да, сер... сербы, сербы э, нам э, продали, получается, если не ошибаюсь, то, то ли 300, то ли 400 тысяч снарядов. Ваши братушки. Кто там разберутся наши руководители? А поляки вам тоже братья? Поляки, ой, ну а помнишь, да, как говорил э, где там в Тарасе Бульбе, блядь, да? Ну что тебе помогли ваши братья? Это, худу... Это художественное, на... а... ну на... знаешь, на знаешь, тебе бы поляки просто голову бы открутили. Притом, учитывая то, что наверное, поляки, наверное. Поляки, Хотя... в основном здор... поляки в основном здоровые пацаны такие ага. моих габаритов, они взяли бы тебя так раз, и... <свят> или вот так вот и повидло из тебя бы потекло. Блять, Друганчик, встречали мы их в 23 году на Бахмуте, на Солидаре. Ну, нормально, нормально. Бежали они, те, кто успевал бежать, а остальные в окопах. Ну ладно, сейчас Вы, я... вы, таки, вы такие герои. Под бахмутом сколько тысяч вы положили, а? Сколько 2020, у навозили? Тысяч вагнеров это точно. Это я за вагнеров. Это, это одних вагнеров. А еще регулярки, сколько? А сколько? А сколько, а сколько а вот этих это? ваших попочленцев? Сколько? А, а сколько ВСУ-шников выс... а положилось? А ну скажи мне, только по чистоку. Много, много пацанов погибло наших. В два раза больше, поверь. Не в рассказывай раза. сказку. Если, да. бы, если бы нас а, погибло в два раза отношения... больше... Ты, ты знаешь соотношение нападающих и обороняющихся? Так конечно, я, я всю эту тактику знаю, слушай. Ну так ты тогда ты, да, да, не, неси, не неси чухни. Всегда нападающая сторона теряет больше людей. Если там люди закрепились, а в Бахмуте люди закрепились наши военные, да. то, соответственно, коэффициент не один к трем, а больше намного. Один и притом, против, и, и, ну да, то есть Правильно? на трех, как минимум, три наступающих поебают на одного обороняющегося. Как минимум, это по, это по военной стратегии. А учитывая то, что да, наши да, закрепились да, хорошо, и, и дронами хорошо работали, и арта у нас там неплохо работала. Потому что я знаю ребят, которые там с Артой работали. И Но вот я не расскажу так, что да. э, тогда вас, ваших намного больше погибло, чем один к трем. Поэтому твоя фраза, что наших погибло в два раза больше, ну это просто бла-бла-бла. Пустой треп. Ну, бла-бла-бла, это я тебе да. Соглашусь насчет... Это значит, наших должно было погибнуть как минимум там ну, 60 тысяч человек. У нас армия полмиллиона. Это 10% армии погибло бы. Ты, ты, тогда бы вы просто-напросто шли бы вот так, не, не напрягаясь бы, до Днепра бы дошли. Что-то а я не вижу вас я... под Днепром. Я вижу вас, что вы не можете пробиться. Под волчанском, и наши накатали вам по полной программе. Хотя ваши вначале кричали, что, да, идем вообще, тут чуть ли не идем, идем, расслабленные такие ваши вот эти вот пропагандоны. А потом ваши военкоры начали, ой, да нет, ну тяжело, это мы специально сдерживаем украинское наступление. Я такой слушаю, думаю, какое украинское наступление под волчанском. Даже вы приперлись к нам. Ваши брешут я, по полной программе. Я тебе в общем сказал о потерях. Они а просто про Бахмут. Я тебе сказал, что у Вагнеров там 1020 полегло, пацанов. Да. Я тебе в общем на Под тот Бахмутом, момент сказал, да. что, что потери. Потом, когда летом начался ваш контрнаступ на Запорожском направлении работе на горбовое, там ложились там ваши, не, блядь, там практически, не, там практически не было контрнаступа. Потому что да, э, на тот момент, что... смотри, залужный, залужный говорил неоднократно. Что а. для того, чтобы, был, у меня был, чтобы я делал контрнаступ, и он был успешный, мне надо там 300 танков, там, 50 самолетов, то-то-то-то-то. У него этого не было. Поэтому э, на вопросы о контрнаступе, э, а то, что буду. у нас там кричали о том контрнаступе, да, там э, где-то наши пробивались, где-то что-то захватили, что где-то вы это двинули наших. Но фактически, э, будем откровенны, полтора года... Уже линия практически не двигается. Вы только мяс, мясом закидываете вот тоже Янакиева. Вы его просто стерли с лица земли. Бахмут, вы его стерли с лица земли. А мы стерли? Вы. Подожди. То есть обороняющаяся сторона, которая сидит в этом городе, она стирает этот город? Или те, кто наступает, его стирают? А ты же не забываешь о второй и третьей линии обороны, которая... А, Авдеевка, я, линии. Не Авдеевка, не Янакиева. О, Господи. Только не Янакиева, Авдеевка. Я говорился, Авдеевка, не Янакиева, Авдеевка. Я уже а, говорил. А а а я ты? просто я, я оговорился. Авдеевка. Абдеевка. А, Ав... а вы Авдеевку стерли. Да, ты да, видел, сколько да, там да, осталось жилых домов нормальных? Маринка. Маринки вообще не... Маринки вообще нет. Так ее нету, блядь, сначала. П покажи то, покажи мне уничтожить. Покажи мне, что, начала, покажи мне стер, стертый, страшно стертый город Донецк, который домбили 8 лет. Я тогда не видел, что он сильно стертый. Я свой Донецк знаю. Я помню, как. Да, понятно, по окраинам Путиловка, там, где ближе к аэропорту, там да. Там пески вот это вот стерты были. Ну потому что песка, кстати, наши стояли, вы стирали пески. И получается просто напросто. А вот сам город особо, ну да, где-то когда-то прилетало что-то, но не сильно. А va... вот ваши рассказывали, потому что ты ты россиянин уже. Ваши рассказывали о том, что э, это, э, там страшно домбили бомбас. Я слушал, я ржал просто напросто, потому что Постоянно там, чуть ли не через неделю, приезжали ваши вот эти вот э, звезды э, Нафталиновые, там вот эти газмановые, э, Лепсы и все остальные с концертами. И вот в такой страшно бомбимый Донецк приезжали ваши звезды и проводили концерты. Гор... День города проводили. И все нормально было, да? Хорошо. А за Горловку что скажешь? Ладно, Донец а да нет. А что Горловка? с 2014 -го года захвачена вами. И ваши ее бомбят да. до сих пор. Да. И сейчас отодвигаем от не, не, не сильно бомбят, но бомбят. Не стирают с лица. А как Смотри, а не, раньше, с... А не сильно. Не сильно. Давай, пос... давай, пос... Ты, пос... ты посмотришь Бахмут, да? И посмотришь на нынешнюю Горловку. Бля, да где где Бахмут стертый и Бахмуд. город Горловка, который, да, там прилетала Но сказать, что там стерла это горловка, нет. Так, так а мы ты, мы меня, ты мне. За... Ты мне. Вот с Ты с Констахи, да? Подскажи мне, пожалуй, вот, скромахи. Скромахи, скромахи. Скромахи, извини. А, хотя, что, извиняюсь. Так вот, вопрос такой. Ты кем до 2014 -го года был? Там шахтер там... Это, зарабатывал... Нет, не, не, в шахту никогда не лазил. Занимался предпринимательством, потом не получилось. Таксовал. Друг таксовал. Человек, Х, хрен, надо... Хреново жил. Хреново жил. Бля, ну мне хватало на то, что мне надо было. Я ж не, не навороченный какой-то перец, бля, что мне надо... Я и сейчас нихуево живу в России, поверь мне. Давно. Живу, не Подожди, училась. так ты в России живешь? Или так ты, вот, ты, если бы не ты, ты в, в Крамахе живешь или ты в, Дани... или ты в России уже живешь? Я уже сейчас в России, сам я родом с Крамахи, жил до 2014 -го года в Краматорске. Принимал так участие вот. в первых боевых событиях. Так вот возникает вопрос, а кто тебе мешал? Понимаешь, да. а, а ты знаешь, как люди сейчас в Крамахе живут? Блин, у меня все контакты потеряны давно, как я вами со всеми. Я понял. Я тебе просто объясню. Вот те территории, которые были не оккупированы Россией, да, а... они, они развивались, они росли. Потому что у нас, что ты ржешь? У нас. Да э, такой... не смеши меня! Да не смеши, не смеши ты вас. меня! У ты нас. Гензе. Знаешь, что? такой N завод. НКМЗ, знаю, Но Краматорский металлургический завод. Да, это крутой завод, самый в мире, бля. Он такую, блядь. Ну, он не самый крутой да, в мире. Но, но, но заводов, он, он на... довольно таки крутой в Украине был, да. Дальше что? Он в мире был при Советском Союзе. Крутой. Ск... Его Сколько строительные ш... агрегаты стояли там, где, блядь, произошло. Это машин строительная Объясни мне, пожалуйста, сколько шахт в Донецкой и Луганской области было до 2014 года работающих? Блядь, Плохо... я по шахтам, вот не знаю. Я, я, я 20, тебе скажу. И тюрьмы 26 зон, блядь, в Донецкой области. Вот да, дохрена. Хр... Я... До и, и основная масса тех, кто выходили, оставались в Донецкой области. Поэтому вот это вот, это мурчащих у нас дохрена было. Да, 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 вот эти все. На, на пальцах. На пальцованные. Слышь, ты пацанчик, ты дела. Сам, я вырос там. Смотри, я тебе просто объясню. До 2014 э, до -го года в этой такой плохой Украине э, работало, если не ошибаюсь, 170 шахт. В, до начала полномасштабного вторжения на оккупированных территориях осталось 15 шахт. Все остальные порезали на металл, метал, повыдергивали арочную крепь, повыдергивали э, эти э, эти конвейера и все остальное, все остальное, все, что можно было. И затопили шахты. И шахтеры подумали, без соли. Слушай, уточню момент. До полномасштабного это ты, соответственно, имеешь в виду 22 год, 24 февраля. Ну, э, с, до 14 это просто вторжение, а полномасштабка это 22 второй, да. Ага. А вот что было 8 лет? Ты в курсе дела, как там дербанил Ренат Ахметов и вся вот эта пиздобратья, вот эти шахты, блядь? А ты думаешь, ты там курсе... Россия На оккупированных территориях Ренат Ахметов Дербанил, да? А не Сурков с этими, на, с, на, с, на, с Новинским? На с области Ренат Ахметов там рулил всеми, блядь, производствами. На оккупированных ты территориях? Сурков. На оккупированных территориях. Блядь, подожди, на, на 15-й год Допустим, ты считаешь, это были оккупированные территории? Часть, Потому да, часть уже... нет. А, вот. Так вот, тогда рулил Ренат Ахметов там. Сейчас где он? у меня вопроса вообще. Скажи мне, где сейчас Коломой? Где Коломой? Сидит. В тюрьме. В тюрьме. А кто его посадил? Скажи, что его еще наши власти посадили, российские. Украинские. Причем без российских. То есть Зеленский его посадил. Правильно? Не, не Зеленский судит, суди, судьи судят. А с чьей подачей он. Ну, Зеленский бы мог его отмазать. Он же его спонсировал на предвыборную кампанию. Знаешь, спонсировал, не спонсировал. Вопрос другой. Вопрос в том, что. Ну, сидит, судьи его, он, э, он смошенничал, он делал мошеннические схемы. Американцы это, его хотят. Его, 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 американцы он... хотят его крови. И украинцы сейчас его судят. И что? Это ж хорошо, что олигарха, который, который нарушал закон, начали судить. Это ж хорошо. Что в этом плохого? Вот, он типа, смотри, он типа не успел съебаться, в отличие от Ахметова, Суркиса и всех остальных. Подожди, он, не более он, он при, он при, э, при Порошенко он вообще в Израиле сидел. Он первый, полов... когда, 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 когда судь, судьи, судьи начали интересоваться его, когда национализировали Приватбанки, узнали о, о больших хищениях и все остальное, он быстренько сдрыснул в Израиль. Почему? Потому что он является и гражданином Израиля, а и у Израиля есть правила, они своих граждан не выдают. А вот, а, а и что, он вернулся в Украину и его Потому дадут. что, потому что он думал, что вот как раз. Пришел, пришел Зеленский и его отмажут. Они отмазали. Потому что закон оказался, оказался более, более существенный чем, чем наш президент. И это нормально, это европейская норма. Что, да, сейчас война, сейчас у нас президент имеет довольно диктаторские полномочия. Но во время войны все президенты имеют диктаторские полномочия. Но, скажем так, если бы не было войны, то у него не было диктаторских полномочий. Все просто. Ой, блядь, как все сложно, в принципе. Ты сейчас сам все... даже многое сказал мне в подтверждении моих мыслей. Как сложно все-таки у вас там на Украине сейчас? Вот ты в Киеве с Донецка. И то есть ты, ты не видишь Донецка составе... Ну, ДНР уже признана. Россия ты сам знаешь, да, этот референдум. Э, рефери... Знаешь, а немцы, есть... немцы когда-то тоже признавали вот эти оккупированные территории своими. Где, где нацистская Германия, где великий Рейх тысячелетний в жопе э, мы Нет Советский его. Союз, наши прадеды и деды победили. их. Не только да. Советский Союз, они уже... Коали... коалиция стран, не только Советский Союз. Блядь, ну давай не давай не будем э, истории перима... перекручивать. В смысле перекручивать? Помогла, когда, когда они увидели -го британцы 30, году, британцы с 39-го года мы... воевали. Британцы с 39-го года воевали. Во Второй мировой войне американцы, американцы 41-го года воевали. Сколько погибло в этой войне американцев и англичанов, да? Намного, да, намного, ме было. намного меньше. Потому что э, советская армия... потому что советская армия не э, занималась нормальной стратегией. Она мясом закидывала. Когда появлялся Жуков на фронте, Люди одевали чистые одежды, потому что понимали, что идут в бой последний раз. Потому что этот не считался ни с какими по, этими э, э, потерями. Он даже... Он, Эйз, Эйзенхауэр, э, после, кажется, Эйзенхауэр, после общения, ну, у него в мемуарах написано, после общения Жуковым, он говорит, у меня волосы дыбом стали. Потому что мы когда разминируем, мы там, ну, специально механизмы пытаемся там делать, люди разминируют. А Жуков э, посчитал, что ага, сколько людей погибнет э, при лобовом поражении. И он это количество просто на минные поля кидал. Да, То есть своими жесткий, телами жесткий, люди... Толковой. Это не жесткий, ну, это жесткий. мясник. У него кличка была мясник. Это как... Так это как у вас сейчас сравнивают, кстати, э, Сырского с ним. блядь. Кстати, ну нет. Сырский? А что Сырский? Ну Сырский, Сырский. Я... Мне больше нравился... Н нет, убрали. Не, убрали нет его не убрали. Нет. Мне нравился больше самое, наш да? наш предыдущий главный этот Залужный. Залужный. Залужный, Залужный да. был, кстати, но дядя. но, Залужный но вопрос заключается в том, что э, я не я не военный эксперт и поэтому я не знаю, почему вы выбрали Сырского. Вполне возможно, что он на данный момент отвечал каким-то более более нужным э, понятиям. Значит, так надо. По крайней мере, э, при Сырском э, мы не отступаем. Поэтому сказать, что он плохой, я не могу. Он хороший. Потому что он сдерживает. Сдерживает вот эту орду, которая больше нас, у которого вооружение больше, чем у нас. Но полтора года Россия не может продвинуться. Отдельные какие-то небольшие города берет, но, но какой ценой? Авдос, который, извините меня, там... Полтора десятка тысяч человек было в лучшие времена. Сколько там положили тысяч, а скорее десятков тысяч, чтобы захватить его и стереть с лица земли. И даже ваш пропагандон, я не помню, какой этот э, военный военкор, Сладков, кажется, он по Авдосу прошелся, говорит, а зачем мы его брали? Тут же уже тут ничего нет. ну прикола в том, что его взяли, нет. Почему? Потому что его не на мародерить там нечего, потому что все уничтожено, все, что можно было. Не, не подстроить, потому что надо полностью равнять весь город землей и заново строить. Мариуполь, который стерли большую часть Мариуполя, по, по разным оценкам убито почти 100 тысяч человек. Почти 100 тысяч мариупольцев было убито, от 70 до 100 тысяч. И это мы не знаем, это так, приблизительные подсчеты, там вполне возможно и 150 тысяч будет. Ты считаешь, это стоило того, чтобы 150 тысяч человек в одном городе уничтожить, пускай даже 100 тысяч. Одна жизнь стоит намного дороже миллиардов и всего остального. А вы миллионы уже убиваете. И ты считаешь себя хорошим? Нет, ты для меня гнида. Как есть. Ладно. Нафиг. Понятно.